Сегодня соберем самоделку, которая будет не только полезной, но и украсит дом, в котором есть печь, баня или камин. Для растопки мангала или русского самовара я колол щепу топором. Опасное занятие даже для опытных. В доме же щепу колоть никто не даст. Да и зачем, когда можно сделать компактный дровокол, который справится лучше топора. Кроме того, он безопаснее, настолько, что можно доверить женщинам. А когда он не нужен, легко складывается и куда-либо прячется. Пожалуй, это самая удачная и компактная версия складного дровокола, которую можно использовать в доме. Складной дровокол собрал за вечер из обрезков и отходов. Для стойки выбрал профильную трубу 40 на 60 мм с толщиной стенки 2 мм. Высоту стойки сделал 50 см. Для камина и бани более чем достаточно. Ржавчину удалил зачистной щеткой. Трафареты подготовил заранее и распечатал на 2 листах формата А4. Вы их найдете на моем сайте. Вырежем. Подгоним по поперечной метке и склеим. Со стороны, где будут зубья, полка будет мешать. Разметим ее под линейку и вырежем болгаркой. Лезвие ножа сделаю из металла толщиной 8 мм. Кое-какие обрезки остались после изготовления садового корчевателя. Ручка будет из стальной полосы шириной 2,5 см. Если у вас полоса длиннее, можете ее пустить почти через весь нож. Широкий нож колоть щепу будет веселее. Ручку шире делать не стоит. Жесткости будет достаточно. Теперь наклеим трафареты на стойку с обеих сторон. Выровняем поверху и краю со стороны зубьев и приклеим канцелярским клеем. Трафареты приклеили, зубья симметричны с обеих сторон. Накерним и просверлим отверстие. Это самая сложная деталь дровокола, но благодаря трафаретам все упрощается. Теперь сделаем прорези. Вначале с одной стороны и точно так же с другой. Форму зубьев, как и на трафарете, сделаем зачистным диском. Эта работа идет веселее, но пока зачищал, думал о том, что зубья можно было делать и реже. Но впоследствии оказалось, что с количеством зубьев я не прогадал. Трафареты больше не нужны, можем снять. Заусенцы удалим лепестковым кругом. Зубья немного сгладим и закруглим, чтобы никто не поранился. На стойку ушло где-то 3 часа, дальше пойдет веселее. Подошва будет из металла толщиной 3 мм. Толще можно, тоньше нет. Думаю, будет гнуться. Форма подошвы произвольная. Чтобы не делать лишних резов, подошва получилась 30 на 18 см. Хотя длину можно было сделать больше. Углы обрезал на глаз и все зачистил. Кронштейны для крепления стойки к подошве вырезал из 45-го уголка. В одном просверлил отверстие. Сложил 2 уголка вместе и как по направляющей просверлил и во втором. Прикинем, где будут находиться кронштейны и стойка. Подровняем и зафиксируем. Уголки прихватим сваркой со всех сторон, чтобы не повело. И основательно обварим. Этим аппаратом я последний раз варил при минус 10, когда делал стул Tensegrity, и он перестал держать дугу. Причину, кажется, нашел и с большего отрегулировал. 2 варит замечательно, но на 3 все же пока теряет дугу. Швы получились так себе, но это можно исправить лепестковым кругом. Теперь закрепим стойку струбциной и просверлим в ней отверстие. Проверим. Входит и выходит. Замечательно выходит. На ноже тоже нужно сделать одно отверстие для упорной шпильки. И приварим ручку к лезвию ножа. Момент зачистки швов и заточки ножа, к сожалению, не записал. Но вы немного потеряли. Все это я сгладил и с большего заточил лепестковым диском. Уже на что-то похоже.
Отполируем немного орбиталкой. Начал со 150, затем прошел 300 наждачкой и, наконец, 1000. До зеркального состояния еще далеко. Дополируем позже. Ручку ножа сделаю из тонкой капроновой веревки. Чтобы не размоталось, сделал петлю, а конец веревки спрячем внутри и туго замотаем. Вижу, у меня на пальцах осталась краска. Это не лак для ногтей. Параллельно этой самоделке делал и красил еще одну самоделку для женщин, которую увидите в следующем видео. Второй конец веревки попытаюсь продеть через ухо трижды. Дважды продел сравнительно легко, а третий после танцев с бубном. Выручила вязальная проволока. Край оплавим и приплюснем. Мокрый палец к расплавленному капрону не липнет. Без посторонней помощи веревка уже не вылезет. Между витками веревки кое-где виден металл. Попробуем немного уплотнить. Так намного лучше. Финальный аккорд сборки. Прикрутим упор для стойки. Сделал из обычной резьбы и 2 гаек. Можно приступать к покраске. То, что не будем красить, закроем малярным скотчем. Для покраски выбрал аэрозольную эмаль черного цвета. Укрывает хорошо, и в целом тоже все как бы хорошо, но черный цвет смотрится чересчур строго и скучно. Как только краска подсохла, решил усложнить рисунок ручки и добавить немного оранжевого. Краска высохла. Снимем малярную ленту. Кое-где оранжевая краска попала под ленту. Позже, за кадром, я закрасил эти дефекты обычным черным маркером. Нож в целях безопасности сильно не точил, чтобы случайно никто не порезался. Но поверхность ножа все же шлифанул 2000 наждачкой. Думаю, и достаточно. Получилась мачете. Если подточить, можно рубить кусты. Осталось все собрать. Кстати, гайку, если вы заметили, для удобства сделал с ручкой. Вот и вся сборка. Компактный дровокол готов. Сделаю несколько тестов. С испытаниями я увлекся. Пробовал делать щепу из осины, ольхи и сосны. Дрова почти все без сучков. Сосна идет очень легко, хотя осина и ольха тоже поддаются без особых усилий. Крупные же сучки даются с трудом, приходится придерживать. Но даже так, поверьте, он старается. Как щелкунчик щелкает все, что ему подсунешь. Минимальное усилие прилагаешь, когда полено ставишь ближе к стойке. И чем длиннее рычаг, тем легче колоть. Есть идея сделать еще один более мощный щипокол другой формы. Он будет стоять на улице, а можно вешать на стену. Если вам интересен такой вариант, пишите в комментариях. По окончанию работы дровокол складывается меньше, чем за минуту. Основные его достоинства. Компактный, удобный. Щепу можно колоть даже на столе. Если бы я такой увидел в магазине, бесспорно бы купил. В сложенном состоянии нож должен прятаться в стойке целиком. Эти прорези для шпильки ножа. Но ручка с ножом в таком случае должна быть длиной 45 см. Я же ручку сделал длиннее. Больше рычаг, меньше усилий. В общем, самоделка получилась реально полезная и классная. Если соберете такой себе, не пожалеете. На этом все, дорогие друзья. Спасибо за просмотр. Не забудьте поставить лайк или дизлайк и подписаться на мой канал. И не забудьте нажать на колокольчик, чтобы не пропустить новые видео.